Йоу, бу арт-центр. Оқисизми, оқимисизми, муҳими, ўз ҳаётингизни ўзингиз бошқаринг. Ассалому алейкум, каналымыз мухлислары, сіздер бүгін маған Пулат Футкер, сіздер бүгін арт-центр каналын көрсетесіздер. Бүгінгі видеомыз конкретно қысқа кірген болар хақында болады. Росын айтамын, сезон, иш, экзаменлер, документ тапшырыш, университетлерге жүгіруш, мына шундай сөйтерлер болған YouTube каналымызда видеолар тоқтап қалды, но біз каналға видео шығарышта тоқтаған болсақ хам, лекин ішлашта тоқтамадық. Жүдеем көп yurtdoshlarimiz O'zbekistondan, Tojikistondan bo'lgan ukalarimiz, akalarimiz, opalarimiz farzandlariga o'qishga kirishda yordam berib, xizmatimizni ayamadik. Shu bugungi videomizda masalaga konkretno 4-5 ta bolani olib chiqib ko'rsatmoqchiman, shu bolalar bilan suhbat qilmoqchiman. Kim qayerdan, qancha pul ketdi, eng samim gapida, qayerga o'qishga kirdi, kontrakt byudjet, nima sababdan sohani tanladi, u sohada kim bo'lmoqchi kelajakda? Mana shu savollarni hammasini bolalardan o'zidan javob so'rab, ishlab olamiz. Agar siz ham Rossiya universitetlariga kelajakda o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, shu haqida o'ylab yurgan bo'lsangiz, shu haqida fikr yuritgan bo'lsangiz, sizga bu video juda foydali bo'ladi, chunki boshqalarni namuna sifatida ko'rib, boshqalarning hayotida bo'layotgan hodisalar, boshqalarning qaroriga qarab, siz ham o'zingizga bo'lib chotki, bo'lib to'g'ri qaror chiqarib olishingiz mumkin. Bugungi videomizda byudjetga, ochdagi, zavochdagi, vecherniga, topovi universitetlarga, srednyi universitetlarga, davlat universitetiga kirgan bolalar haqida bo'ladi. I iltimos videoni oxirigacha ko'ringlar, no ko'rishdan oldin sizdan bitta like, podpiska, kommentariya i biz videoni boshladik. Chotki yurtdoshlarimizni ko'rsataman. Qayerga, nima sababdan o'qishga kirgan haqida. Videoni boshladik. Poyaxay. Azizlar, shoshiling. Agarda kimdan-kim o'qishga topshirib ulgurmagan bo'lsa, Moskva shahrida ekonomika, pedagogika, yuridik fakultetlarga yoki siz masofaviy bilim olishni xohlasangiz, Sankt-Peterburgdagi biznes, neftigaz, IT yo'nalishlari bo'yicha qo'shimcha qabul davom etmoqda va aytgancha qo'shimcha qabulimiz 25-sentyabrgacha davom etadi. Assalomu alaykum. Всем здравствуйте. Мы сейчас поговорим с парнем из Таджикистана. Как зовут? Хамидов Додихудо. Додихудо. Сколько лет Додихудо? Хаждах Сула. Хаждах Сула. 18. 18 лет. Парень из Таджикистана, 18 лет. Со второй попытки поступил в высшую школу экономики на бюджет. И в прошлом году он приезжал с отцом. У нас не получилось пройти вступительные экзамены на бюджет. В прошлом году мы ему помогли поступить политехнический университет. Ты в политехе, да, год? Бали. Какой факультет был политехи? Машиностроение. Машиностроение. Он факультет машиностроения, политехи, год учился, год готовился, год привыкал к российскому, московской жизни. А в этом году он поступил в какой университет? Экономика. Высшая школа. Высшая школа экономики. То есть самый топовый университет по экономике. Факультет какой? Экономика. Поздравляю, Камп. Спасибо. И самое большое спасибо, в первую очередь, его отцу. Как было отца зовут? Наби. Акай Наби. Акай Наби, Ямбор. Первый раз, в первую очередь, спрашиваю вас прощения за прошлый год, то, что мы не смогли. В этом году мы исправили свою ошибку, потому что мы всегда, в первую очередь, сабабчи. Аваласы, Аллах, Фудор. Да, как решит, так и будет. В прошлом году не получилось, ничего страшного. В этом году он поступил в самый топовый университет. Расскажи свое впечатление. Как ты себя почувствовал, когда ты узнал, что ты поступил в высшую школу экономики? Салам алейкум, Авалан. Ман Хамидов Додихдо, Ашари Душамбе Мегушам. Ман Хаджда Суластам. من از خوردی میخواستم که همین فاکولتت رو انتخاب کنم و با ارزوی خود رسیدم. اولا رحمت بر این اکاکی مثال ما رو توی زیناها آورد. مقصد من اول یکم کورس در ماشین استرینی فاکولتت ماشین استرینی کندم. در اونجا فهمیدم چه خیل اپشنی میشود، چه خیل معلیمه ها درس میتین. و این همش مثال از همین اکا با بستگی داشت که من به این کلاها رسیدم. Алан Рамад Актаджон Хазор Рамад Барой Хамач. Тебе спасибо за доверие, за то, что пришел. Да, за, то, что, за то, что, знаешь, не забрал документы и не сказал, вот ты мне обещал высшую школу экономики, ты не смог это сделать, я пошел дальше сам, ты меня обманул.
Ты сказал, хорошо, АК не получилось в этом году, давай в следующем году попробуем. Да. Это благодаря отцу, конечно, потому что я твоему отцу очень много об этом пытался объяснить. Я безумно рад. Я безумно рад сидеть с тобой, это, об этом говорить. Я в первую очередь рад тому, что моя команда, ребята, которые работают у нас в команде, этого сделали, этому мы добились. И рад тому, что вы не отвернулись, и перед вами у нас, так скажем, лицо чисто. Вали, вали. И я вот тут хочу обратиться всем поступающим, кто хочет и кто планирует, кто идет в топовые вузы. Ребята, возьмите, пожалуйста, 9-10 месяцев назад, на год или на 10 месяцев, на 9 месяцев раньше приходите, раньше подавайте документы, раньше готовьтесь. И будьте готовы на то, чтобы, если не получится бюджет на топовый университет, да, и чтобы у вас был запасной вариант, как у Доди Худо, чтобы вы себя куда-то девали, куда-то ходили, какой-то вуз, какой-то общаге жили, какой-то уроки посещали, просто чтобы следующий год еще раз попытаться. Потому что гарантии вам никто в этой теме, в этой жизни и в этой учебе не дает. Ильтимос, если все, кто нас смотрит и кто планирует поступить в такие же университеты, как Высшая школа экономики, ну, Высшая школа экономики, чтобы вы понимали, самый топовый университет России по финансам. Бабки, сока, ахча, там, деньги, как можно называть, он номер один. И еще Высшая школа экономики есть такие факультеты, где ты можешь учиться 2 года в России, а 2 года в Лондоне, самой сильной экономики в мире. Понимаете, да? То есть лондонская программа внедрена. Высшая школа экономики, действующие министры, действующие экономисты, действующие бизнесмены, топовые бизнесмены из Forbes приходят, преподают, помогают ребятам разбираться в финансах, именно самые сильные умы страны. Поэтому она топовая. Все, кто планирует, думает и хочет поступить на Высшую школу экономики, я для вас хочу сказать, пожалуйста, дайте ваши документы или ваш табель со школы где-то в октябре, в ноябре. Или же сами все документы подготовьте, подавайте в ВУЗ в октябре, в ноябре и в апреле. Вот октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март. Вот это 5 месяцев, зима и весна, самое идеальное время подачи документов на самые топовые вузы. Теперь, Рука, тебе вопрос такой. Вот представим, что ты закончил Высшую школу экономики. А Кайнаби Хурсан вообще? Хазор процент Хурсан. А ты где видишь себя и где ты будешь работать? Ну, Аваланд, Арамиджо... مثل انجام اگر کار کرده شود در همینجا کار میکنم اگر نشود باز با وطنی کود رفته در اونجا کار میکنم بسو ты видишь себя в государственном секторе, банковском секторе или частном секторе, типа бизнес, управление, то есть сам будешь что-то создавать, где ты себя видишь? اولین بار میخواهم که در کارهای دولتی اشتراک نمایم در اونجا پاسپورت کنم اقصد در همونجا کار با فعالیت نمایم و بعدا اگر دیدم که نشود باز بعد با کارهای بیزنس میگذارم. این دیون واریانتی من است. یکم واریانت این اما وقت یکم کارهای دولتی میباشد میسو. Давай сегодня так договоримся с тобой, да? Мақсат, так-то цель поставим с тобой. Да-да. Сегодня 23-й год, август месяц, 26 августа. Давай через 5 лет, в 28-м году, в августе месяце, ты уже получишь диплом. Да, через 5 лет мы с тобой, ну, может быть, не такое интервью, хотя бы сторис, чтобы мы могли снять. Обязательно. И обмывать или праздновать твой диплом. Да, обязательно, да. Ты первую гору прошел, теперь идет самое сложное, самое такое, где надо упорство показывать. Так что желаю тебе удачи. Желаю твоему отцу долгих лет счастливой жизни, здоровой жизни, чтобы он никогда не уставал, чтобы он всегда таким был бодрым, переживающим за все. Удачи в учебе, Укам. Рамадакам, за все рамадакам, от души. Спасибо. Азизлар шошли, агар да кимнаким окшга топшириб улгурмаган боса, Москва шахрида экономика, педагогика, юридический факультетларга, ёки, сиз масофавий билим олишни хохласангиз, Санкт-Петербургдаги бизнес, нефтигаз, IT юнашлари бойича
qo'shimcha qabul davom etmoqda va aytgancha qo'shimcha qabulimi 25-sentyabrgacha davom etadi. Ruxshona familiya? Saidova. Saidova. Yoshingiz? 17. Qayerga o'qishga kirdingiz? Высшая школа экономики. Расскажи, пожалуйста, про свой университет. Что ты знаешь про этот университет? Там университет Бринчурн Датраде, Россия, да? Бринчурн, да? Ага, на Мабуича. Финансы следит, что Чикчабуича. Молия. Молия, финансы. Соккана Буича, Бринчурн, да, высшая школа экономики, да. Читала, там много возможностей для студентов. Ага. Ну, учень, да, высшая школа экономики. И читала в Форбсе, там он Бринчурн Трушебуича. И еще о чем крием. Контракт, бюджет? Бюджет. Бюджет. А так, сіз укимоқчы буган, яки сіз укияткан факультетті контракты бриллига, қанча? Ярым миллион. Ярым миллион. То есть, урташа 500 мин рубль атрофы, да, бриллиг контракт? Сіз бакалавриат или специалитет? Бакалавриат. Турель? Да. Ага. Яна бітті факт айтмоқчы басля, га, высшая школа экономики хақыда, Центробанк России, Канасис. Вот Центробанк России, она председатель Центробанка Бошлыга, айол кши, набиули, набига айол. Еще Центробанк Бошлыга, айол худжейн, ян ире, супруга. Высшая школа экономики и ректора. То есть ире хотен, бетаса университет башкарады, бетаса бутын россияны Центробанка на башкарады. Фарас клепсисим. И на самом деле высшая школа экономики, экономика буйча молия, буйча экономика, она специалисты тайрлаш буйча номер один. Біздем командамыздан бір бола шүйерді экономикада оқиды, высшая школа экономикада. Немі, кінші, уже үшінші курс бақолысы, бюджетті. Сіз енді айты берін, как прошел процесс именно шы бізге келіп документ топшыргеніңізден, то шикарганингизча қанча вақт өтті и қиын болды, қиын болмады, шубхали, шубхасыз, алдан неңгіз оқшады, оқшамады. Шубха болмады, ма озым анық ишоны топшыргандым. И топшыргандымға где-то 2 ой вақт болды күршімде, и имтихонлары онаққа қиын болмады. Нечті фонда имтихон? Нечті фонда. Қайсы фонда? Русский и математика. Хорошо. Именно с бюджетка крещен, что на кайсы вақт документ обкелген деньгіз бізге уже? Апрель, да. Апрель, да. То есть апрель документ обкелген деньгіз, и сіз уже где-то езу ортасыда, июнь-июльда жауапларыңыз чықты. Не болды ма? Чықты. Да. Илтимос, ким агар бюджетка, вообще, Рухшона Гохшап, топовый университетлага, юқор университетлага, узоқ таярланып, хақаттан оқып түгетаман, деді гауусейлі, Yangi yilgacha yoki bahor oyigacha dokument topshirishlaringizni taklif qilaman. Sababi unda bizda ham oson bo'ladi. Bemalol har xil universitetlarga, har xil variantlarga sizlarni dokumentlaringizni topshirib, ilmiyda byudjetga sizlarni ishlaringizni olib borishga. Oxiriga kelganda, tarnovchiga kelganda dokument topshirib, harakat qilib, hal qilib, qancha pul bo'lsa ham beramiz deish u narsa ishlamaydi. Chasli, bu yerda ruslar Бұрды зарани, олдына харакат қылыш керек. 6-9 ой олдына харакат қысы, яқшы. Теперь сізгі сауал, математикадан қандайсыз? Математикадан жүрдейм яқшы. Қоракулдан дарс оғамысыз дейм? Yeah. Қоракул. Мұхоролыңланы математикасын бақуад. Қоракул сілігі яқын көт орымы? Mm-hmm. Қоракулды жүткен бой математикалы жүді күшілі. Математикаңыз яқшы, рус тілінші. Яқшы. Факультетіңіз номы? Экономика. Направление қанақы боладың дұлың ішідегі юналыш? Экономика енді ішіге нешті юналышланық? Экономика и статистика. Экономика и статистика. То есть сіз табличкалы шаларға ұдырып санап, саулам ұдырасыз. Келезеде қайында ішілі мақшысыз? Диплом молын? Тинькофты. Тинькофты. Сабап? Жүдем обролей ва обролей банк. Тинькофы бұр орта филиалы еғу? Бұр орта офисы еғу? Тинькоф онлайн банк? Тинькофф який Сбербанк-та. Сбербанк зор? Yeah. Сбербанк, да. Ну, Тинькофф банкы, біз білмейміз сотрудниклары қайты отырады. Потому что Тинькофф хайты юл банк, по факту. Только онлайн банк. Даже кредитные карты заказсаңыз, опки берешат. Хорошо. Инде яңгы тайырланып, оқышқы краманды бюрген боллыға, қызлыға, анаға тавсияларыңыз бор, енді ма айтып оласыз өліге. Чүнкі сіз үші тоғылан ұттыңыз, да ұжы? Тұрғы, сіз үші үші дәриодан сұзы ұттыңыз. И қозы дәрионы бүтін орылды, ұшылы түріп тұр.
Мен рус тилидан тайёрланыпты, математикадан тайёрланыпты и бунга киремин, бунга киремин. Буну рейтинги зур, буну рейтинги зур. Ойлап отурган адамларга кандай тавсия кыла аласыз? Нима гапырып ута аласыз? Биринчи орунда шубаланмаслыгына ва ишени топшурушна. Экинчи орунда фақатгина тайёрланышна и оқишга топшурушна. Шубханы убираем, тайёрланамыз, топшурамыз. Что действие, да? Все просто. Да. Фикрингизге максимально қошиламан. Сизге катта рахмат, Рухшона. Ишонганингизге, шубаланмаганингизге. Удача в учебе. Агар бирон тушунмайдиган, яки қийналып қолган, яки ёрдам керак бўлса, любое время бизге мурожаат қилишингиз мумкин. Манга, болдага, командадаги ўқитувчиларимизга, наш офис для вас всегда открыт. Я тебя поздравляю еще раз. Удачи в учебе. Только вперед. Удачи. Спасибо. Йоу, был Апцентр. Оқисизми, оқимисизми, мухими, ўз ҳаётингизни ўзингиз бошқаринг.